Всем добрый день. 15 февраля 2025 года, и мы выбрались на очередную ежегодную выживальческую ночевку. Сегодня мы будем строить убежище. И это, скорее всего, будет самое большое убежище, которое мы когда-либо делали. Да. Это наши великолепные походнички. Вот. Везде в лесу активно началась работа. И это значит, сегодня у нас будет очень жаркая ночь. Запахи наполнились смолой. Да, прям чувствую, сейчас пробивается. Засними снег, как он медленно летит. Прям вообще оттуда не падает. Так, народ, хватит болтать, соберитесь. Отходите оттуда, где вы стоите. Настя, Инна, что там делаете? Эрика. А куда идти? К нам. К нам. Вот сюда уходить. Ого, как вкусно пахнет. Тупой вопрос, он сейчас туда пойдет? Нет. Поэтому и нужно стоять здесь, чтобы всегда можно было отбежать. Туда не может попасть. Может, в теории, навряд ли. Скорее всего, туда. Но он может отскочить от этого дерева и обратно упасть. А зачем мы все здесь? Чтобы если Потому что отсюда вернуть. Так, вот с этого момента начинаем съемку. Ты уже начала? Я уже давно. Выключи, начни заново. Народ, всем приготовиться. Осталось 1/5 дерева, и оно уже легко пилится. Смотрим на дерево и отбегаем от него. Безопасно за деревьями. За деревьями. Посмотрите, куда вы будете бежать, если дерево пойдет на нас. Посмотрите сейчас. Куда вы будете бежать сейчас? Куда? Покажите, где? Я сюда. Вот. Так получилось, что оно вот сейчас на вас падает. Ваши действия. Вот так. Бежать в эту сторону. Тогда. Смотрите на дерево. Друг об друга не споткнитесь. Это зона повышенного риска. Смотрите внимательно. Она направо куда-то. Направо идет. Вот туда, вот там безопасно. Все туда, туда отойдите. Отошли. Оно падает прямо направо. Чьи-то вещи. Все, падает. Уже поздно. Вот сюда оно падает на вас. Уходите, уходите. Вот это. Новогоднее настроение сразу. Жесть, вот этим вещам полный трэш пришел. Кто сюда вещи положил? Я? Реально чисто на вещи упал? Да, четко. Снайпера. Не надо было так вещи оставлять. Нет, ничего страшного, просто дави. Человеку был Небольшое же дерево упало, маленькое. Чисто на вещи. Вот как вот так вот, да? Вроде не проткнул, да? По итогу от На нас падает. Да ладно, зацепила? На мои вещи! Сосиски посекло! Зато не я в этом виноват. Вот это мы классно дерево уронили. Это оно под заказ. Я. До трусов. Опа, как я вовремя включил видео. Ну что, мало? Так, Я дальше. сюда атмосферу. А с краев лежат эти шипики. Идите в мой дом. Заходите в мой дом. Дом будет. Неси к ним. Ага. Сюда можно, да? Спасибо. Ой, как у вас уютно, слушайте. Призвать. Итак, прошло сколько часов работы примерно? Инна, ну я думаю, мимо Часов такого 7 же. работы? 7 часов? Нет, мы пришли-то позже. Нет, позже. Сколько часов мы работали? 7, даже 8. Сейчас ровно 7 часов. Да. Но есть точно с 12. Да даже позже. Пока еще, думали там
бутерброды жрали. Да. Около 6 часов. Мы построили вот такое убежище, но завтра его снимем, сейчас ничего не видно. И сегодня нас посещает особенный гость. Наш Давайте друг встретим его. издалека, да. Сегодня мы приглашаем его на наш костер. Он проспал электричку, скажем честно, да, и не строил сегодня с нами убежище. Итак, наш друг Брайс. Добрый. Да. Привет. Так, Брайс, давай к костру. Так, Как дела? привет. Как тебе? Нормально. Рома, привет, как твои делишки? Дошел нормально? Да, подготовился. Все. Привет! Да. Салют запускай. А бокалы на пол. Снимайся, и салют сейчас будет. А бокалы? Салют сейчас будет. Где у нас бокалы пустые? Какой салют? Рома, с приездом! Спасибо. Рады видеть! Привет! Привет. Ну что ж, наша группа наконец в сборе, и наши посиделки только начинаются. Костер тепло, прикольно. Он предупреждал. Блин, я... Круто. Так, бонусные голоса коту зачислим. Подкупил судью. Надо салют жечь будет потом. Это, конечно, было бомбически, да. Надеюсь, мы МЧС не вызвали сейчас. Ритуал призыва. Мы всех волков отогнали. Да, не видит тоже. Охренеть. А он реально красивый, да? А что с ней, нормально? А у тебя еще есть? Сняли? А, Во, я вспомнил. Вот. Это что вы сделали? Пора уже. А там есть угли красивые. Эрика, там не померла? Ты дождешься, Влад. А ты что не поешь? Я не умею. А я просто, ну, как бы... Давай, Настя. Гитара есть. Это у вас гитара есть. У нас? Да, у нас есть гитара. А где наша гитара? Вот здесь лежит, вот здесь лежит. Ты играешь на гитаре? Нет. А кто играет? Тут можно, Женя выпил, пусть говорит. Ладно, ладно. Снова от меня ветер злых перемен тебя уносит, не оставив мне даже тени взамен. И он не спросит, может быть, хочу лететь я с тобой желтой осенней листвой, птицей за синей мечтой. Позови меня с собой, позови меня с собой. Я приду сквозь злые ночи, я отправлюсь за тобой, чтобы путь мне не пророчил. Я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце, где разбитые мечты обретают снова силу высоты. Сколько я искала тебя сквозь года, в толпе прохожих думала, ты будешь со мной навсегда. Но ты уходишь, ты теперь в толпе не узнаешь меня, только как прежде любя. Я отпускаю тебя. Позови меня с собой, я приду сквозь злые ночи, я отправлюсь за тобой, чтобы путь мне не пророчил. Я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце, где разбитые мечты обретают снова силу высоты. Каждый раз, как только спускается ночь на спящий город, я бегу из дома
ночь, в тоску и холод. Я ищу средь снов безликих тебя, но в мире нового дня я вновь иду без тебя. Позови меня с собой, я приду сквозь злые ночи, я отправлюсь за тобой, чтобы путь в ней не пророчил. Я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце, где разбитые мечты обретают снова силу высоты. Позови меня с собой, я приду сквозь злые ночи, я отправлюсь за тобой, чтобы путь в ней не пророчил. Я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце, где разбитые мечты обретают снова силу высоты. Спасибо. Очень красиво. Еще песня такая подобрана, прям вау. Очень круто. В голосе. Да ладно, это было великолепно. Это было красиво. И очень болят пальцы. Но это было достойно. Очень холодно, она железная. Настя, одна такая песня на природе стоит 10 песен в городе всегда. Да. Спасибо. Умножай все на X здесь. В таких условиях далеко не каждый исполнитель Она сможет железная. работать с замерзшими пальцами в феврале месяце, зимой, на гитаре, которая наверняка не настроена. Так что это же все очень здорово. Походные условия, скажем так. Походные условия, конечно. Настя, она за многие годы научилась выживать. Выживать в походных условиях. И Да. даже петь. Если я еще теплая. Ну, подергай. Итак, народ, время 5 утра, сейчас пик холода. Я и мой друг Женя лежим вот здесь вот на дне. 5:33. Вот. 5:33. Вот. И вот наш костер, мы только что подложили бревна, да, можно было сказать, что это фальсификация, и он так всю ночь пылает. Нет, мы сейчас встали, подложили бревна, и буквально вот по наблюдениям нашего физика-ядерщика, вот за 10 минут костер разгорелся, что точное время сказать, сколько он разгорался. Вот, от углей, которые там были. Ну, у нас бревна прошлые не до конца ж прогорели. Вот. И вот наши ребята, но они только что галдели весело, что-то все замолчали. Вот. Вам тепло? Да. Эрика? Да. Ну что, все сразу притворились бревнами. Ну вот. Только что весело галдели. Ну, спать надо ложиться. Давай поспим вас. Сейчас вообще тепло, классно, отлично. А потом опять через 2 часа, ой, что-то холодно. Ну, вот они такие циклы, видите? Все в жизни это циклы бесконечные. У нас есть 2 часа наслаждаться этим. Ну, Даже меньше. если группа хорошо организована, то специально обученные люди через 2 часа, не сговариваясь, тащат бревна. Вот. А если группа такая тяп-ляп, то ну как Что, получится. будильник отключить, Ну типа да. Ну, зачем нам просыпаться всем в 7 утра? чтобы будильник... Влад, поставить? тебе хорошо внутри, а не там вот на улице? Ну, как я могу сказать, здесь снегом не припрашивает. У меня там так присыпало хорошо. И еще сантиметров 10, и мне уже не нужен был бы костер, меня уж снег бы согревал. Я как в свою иглу был бы. Есть свои плюсы. Я вот смотрел почему-то на Даню, Даня почему-то черный, его снег не присыпает. Я вот не понимаю, как так. Почему у меня снег присыпал, его нет. Может, он переворачивался, да, понятно. Я потом у него спрошу, кстати. Ребята, вам справа место еще есть? Ну, хотя бы 5 миллиметров. Да есть, ребят, давайте. Подвигайтесь немножко. А что, вам тесно? Только вот эти далеко сушить, а вот шерстяной замучусь. Ну, если промочь. Они скорее как домашние. Утро. Кто-то проснулся, кто-то нет. Как так бывает каждый год, собственно. Самые допустимые потери. Вот он наш домик.
Сегодня он позволил нам пережить очередную холодную зимнюю ночь. Это значит, что мы вернемся в лес еще через год, наверное. Ну, в плане того, то, что конкретно ритуальная ночевка на раз в год, на ритуальная больше. Брайс, как у тебя ощущения были сегодня? Было холодно, было жарко, все чередовалось? Жарко, нормально. Но было холодно, потом жарко, потом снова холодно, потом жарко, все менялось. По большей части. Что запомнилось больше всего? Я не знаю. Ну, тут самое сложное это решиться, конечно. Прийти в лес, бросить вызов своим страхам. Есть человек, кто просто все время спал в углу. Вот он. Я сплю. Как будто статиста положили. Я сплю. Да, у нас в углу есть кто-то. Всегда есть кто-то в углу, понимаешь? В любом углу есть кто-то, потому что ну, там не может быть вакуума.